От Он... У меня для вас тут небольшой сюрприз. Спасибо большое. Мальчик вынес конверт. Я, я ну, не понял сначала, что это за конверт, потому что часто дети что-то выносят артистам на сцену. И первый раз вот за эти 15 спектаклей мне кто-то что-то подарил, потому что, как правило, детям не нравится. Почему-то мой герой. Когда я уже зашел за кулисы и открыл этот конверт, я только там понял, что произошло. Я просто не знаю, как выразить свои эмоции и какими-то другими словами. Ура! Ура! Класс! Спасибо. Я работаю в оперной студии Национальной музыкальной академии солистом. В этом театре, в детском музыкальном театре я работаю тоже солистом. Также я работаю стажером в Национальной опере Украины. Еще у меня есть какие-то концерты, какие-то выступления, ну, скажем, вне театра. Вы у меня хотите спросить про, про свадьбы, про корпоративы еще? Я бы не хотел говорить на самом деле про свадьбы. Просто у меня потом вообще в моем театральном мире сидят. Какой-то период времени мне надо было за что-то жить. Я работал. Такси. Добрый день. Меня зовут Михаил Гуминой Петровский. Мне 30 лет и я из города Киева. Я хотел бы спеть на какой-нибудь большой сцене. Арию. Фігари з опера Сірійський цирюль. Було скрине, але, во-первых, це інтересно. Чому не спробувати? Чому, якщо інші можуть попробувати, я не можу спробую. Михайло. Ваше старовинне українське прізвище Гуменний Петрівський сягає корінням ще у 19 сторіччя. Я знаю, що це ще мого прадіда було таке прізвище Гуменний Петрівський. А, а, але ще, окрім Прадіда, в нас в мене була бабушка теж. І неї теж було подвійне прізвище е, Мозоренко-Солярова. А ваш старовинний рід, український співочий. Я перший професійний співак, музикант. Бажаю продовжувати Дякую, не так. тільки вашу кар'єру, а й ваш чарівний український рід. Дякую, Дякую вам. Так. дуже. Напруга зростає на самоті лишатися нестерпно. Тож за лаштунками зібралися три останні учасники. А у команді Святослава Карчука тільки два. Кому ж пощастить?